Всем привет, ребята, с вами Роберт. И сегодня мы будем, все, играть в Worldbox. Итак, все, настраиваем Apple, убираем катаклизмы и другие бедствия. Так, отключаем старость, ну и все. Так, отключим все эпохи, кроме эпохи надежды и эпохи чудес. Так, отключаем. Так, делаем... все. Только надо кое-что еще сделать. Ну, ребята, продолжаем. Включаем время 5 и где-то спамим тут людей. Все, 7 человек, 8 даже. А тут тоже людей. Ой, а что я не взяла открыться? Назовем это Ахудабия. Ну что так они бы... это я им. Все, это 4. Так, вот это назовем Ахудабия. Сейчас. Короче, не получилось назвать это Ахудабия. Пусть будет так этим королевством. Так, посмотрим. У всех палатки. Пока как наш остров развивается. Я тут сделаю остров. Вот тут. Вот тут. Будет остров красоты. Ладно, не красоты. Чумы будет остров. Вы думаете, как-то остров чумы? Да там будет чума. Ладно, шучу. Не будет чумы там. Так, что мне еще делать? Так. Вот. Так, тут сделаю немного такой кристальный биом. Тут немного вот такой. Так, тут грибной. А тут конфетный. Вот такой конфетный биом. Так, и тут заспавнились камень, адамантий. Немного поменьше. Адамантий. Так, забыл название. Ой, это слишком мало. Нормально. Вот. Так, камни добавил, все добавил. И тут заспавним людишек. Это будет богатый остров. Вот тут будет 10 человек. На этом острове. Ладно, окей. И будет государство. Тут 6, 7, 8. Тут еще заспавним государство. Да давайте делайте вы уже. Давайте. 3, 5 уже. Пока вот это впереди по территориям. Я думаю, так. Они развалились? Или что? Я ничего-то не понимаю. У них пока имеется камень. Это...
Сейчас посмотрим. Все хорошо. Все хорошо. У них. Ух, сколько. Никто пока не восстает. Это и славно. А то бы я уже бы... Такой... Восстание! 8 человек? Да. Тут 57. Блин, вау. Я думаю, что они объявят друг другу войну. Что это было? Сколько еще лет прошло? Стоп. 16 лет прошло. Сейчас давайте подождем до 2020 года. Ну, все, наступил 2020 год. И давайте посмотрим, что изменилось. Ой, сейчас, подожди.